На берегу пустынных волн стоял он, дум великих полн, и вдаль глядел. Пред ним широко река неслася, бедный челн по ней стремился одиноко. По мшистым топким берегам чернели избы здесь и там, приют убогого чехонца, и лес, неведомый лучам в тумане спрятанного солнца, кругом шумел. И думал он: «Отсель, грозить мы будем шведу. Здесь будет город заложен на зло надменному соседу. Природой здесь нам суждено в Европу прорубить окно, ногой твердой стать при море. Сюда по новым им волнам все флаги в гости будут к нам, и запируем на просторе». Прошло 100 лет, и юный град полночных стран краса и дива, из тьмы лесов, из топи блат, вознесся пышно, горделиво, где прежде финский рыболов, печальный пасынок природы, один у низких берегов бросал в неведомые воды свой ветхий невод. Ныне там, по оживленным берегам, громады стройные теснятся дворцов и башен. Корабли толпой со всех концов земли к богатым пристаням стремятся. В гранит оделась Нева, мосты повисли над водами, темно-зелеными садами ее покрылись острова, и перед младшей столицей померкла старая Москва, как перед новой царицей порфироносная вдова. Люблю тебя, Петра творение, люблю твой строгий, стройный вид, Невы державное течение, береговой ее гранит, твоих оград узор чугунный, твоих задумчивых ночей прозрачный сумрак, блеск безлунный. Когда я в комнате моей пишу, читаю без лампады, и ясны спящие громады пустынных улиц, и светла адмиралтийская игла, и не пуская тьму ночную на золотые небеса, одна заря сменит другую, спешит, дав ночи полчаса. Люблю зимы твоей жестокой, недвижный воздух и мороз, бег санок вдоль Невы широкой, девичьи лица ярче роз, и блеск, и шум, и говор балов, а в час пирушки холостой шипение пенистых бокалов и пунша пламень голубой. Люблю воинственную живость потешных марсовых полей, пехотных ратей и коней однообразную красивость, в их стройно-зыблемом строю лоскутье сих знамен победных, сияние шапок этих медных, насквозь простреленных в бою. Люблю в военной столице твоей твердыни дым и гром, когда полночная царица дарует сына в царский дом, или победу над врагом Россия снова торжествует, или, взломав свой синий лед, Нева к морям его несет и, чуя вешние дни, ликует.
Красуйся, град Петров, и стой неколебимо, как Россия. Да умирится же с тобой и побежденная стихия. Вражду и плен старинный свой пусть волны финские забудут, и тщетной злобой не будут тревожить вечный сон Петра. Была ужасная пора. Об ней свежо воспоминание. Об ней, друзья мои, для вас начну свое повествование. Печален будет мой рассказ. Над омраченным Петроградом дышал ноябрь осенним хладом. Плеская шумной волной в края своей ограды стройной, Нева металась, как больной, в своей постели беспокойной. Уж было поздно и темно, сердито бился дождь в окно, и ветер дул печально воя. В то время из гостей домой пришел Евгений молодой. Мы будем нашего героя звать этим именем. Оно звучит приятно. С ним давно мое перо, к тому же, дружно. Прозвание нам его не нужно, хотя в минувшие времена оно, быть может, и блистало, и под пером Карамзина в родных преданиях прозвучало. Но ныне светом и молвой оно забыто. Наш герой живет в Коломне, где-то служит дичица знатных, и не тужит ни о почиющей родне, ни о забытой старине. Итак, домой пришед Евгений, стряхнул шинель, разделся, лег, но долго он заснуть не мог в волнении разных размышлений. О чем же думал он? О том, что был он беден, что трудом он должен был себе доставить и независимость, и честь, что мог бы Бог ему прибавить ума и денег, что ведь есть такие праздные счастливцы, ума недальнего ленивца, которым жизнь куда легка, что служит он всего 2 года. Он также думал, что погода не унималась, что река все прибывала, что едва ли с Невы мостов уже не сняли, что с парашей будет он дни на 2-3 разлучен. Евгений тут вздохнул сердечно и размечтался, как поэт. Жениться мне. Зачем же нет? Оно и тяжело, конечно. Ну что ж, я молод и здоров. Трудиться день и ночь готов. Уж кое-как себе устрою приют смиренный и простой. И в нем парашу успокою. Пройдет, быть может, год-другой. Местечко получу. Параши припоручу. Семейство наше и воспитание ребят. И станем жить и так до гроба. Рука с рукой дойдем мы оба, и внуки нас похоронят. Так он мечтал. И грустно было ему в ту ночь. И он желал, чтоб ветер выл не так уныло, и чтобы дождь в окно стучал не так сердито. Сонные очи он, наконец, закрыл. И вот редеет мгла ненастной ночи, и бледный день уж настает. Ужасный день.
Нева всю ночь рвался к морю против бури, не одолев их буйной дури, и спорить стало ей невмочь. Поутру над ее брегами теснился кучами народ, любуясь брызгами, горами и пеной разъяренных вод. Но силой ветров от залива перегражденная Нева обратно шла гневна, бурлива и затопляла острова. Погода пуще свирепела, Нева вздувалась и ревела, котлом клокоча и клубясь. И вдруг, как зверь остервенясь, на город кинулась. Пред нею все побежало, все вокруг вдруг опустело. Воды вдруг втекли в подземные подвалы, к решеткам хлынули каналы. И всплыл Петрополь, как тритон по пояс в воду погружен. Осада, приступ. Злые волны, как воры, лезут в окна. Челны с разбега стекла бьют кормой. Лотки под мокрой пеленой. Обломки хижин, бревна кровли, товар запасливой торговли, пожитки бледной нищеты, грозой снесенные мосты, гроба с размытого кладбища. Плывут по улицам, народ зрит Божий гнев и казни ждет. Увы, все гибнет, кров и пища, где будет взять. В тот грозный год покойный царь еще России со славой правил. На балкон печален, смутен вышел он и молвил: «С Божьей стихией царям не совладеть». Он сел и в думе скорбными очами на злое бедствие глядел. Стояли стогны озерами, и в них широкими реками вливались улицы. Дворец казался островом печальным. Царь молвил: «Из конца в конец, по ближним улицам и дальним, в опасный путь средь бурных вод, его пустились генералы спасать и страхом обуялым, и дома тонущий народ». Тогда на площади Петровой, где дом в углу вознесся новый, где над возвышенным крыльцом с подъятой лапой, как живые, стоят два льва сторожевые, на звере мраморном верхом без шляпы, руки сжав крестом, сидел недвижный, страшно бледный Евгений. Он страшился, бедный, не за себя. Он не слыхал, как подымался жадный вал, ему подошвы подмывая, как дождь ему в лицо хлестал, как ветер, буйно завывая, с него и шляпу вдруг сорвал. Его отчаянные взоры на край один наведены, недвижно были. Словно горы из возмущенной глубины вставали волны там и слились. Там буря была, там носились обломки, Боже, Боже. Там, увы, близехонько к волнам, почти у самого залива, забор некрашенный до ивы и ветхий домик там, а нет. Вдова и дочь, его паража, его мечта. Или во сне он это видит, или вся наша и жизнь ничто, как сон пустой, насмешка неба над землей. И он как будто колдун, как будто к мрамору прикован, зайти не может, вкруг него вода и больше ничего. И обращен к нему спиною, в неколебимой вышине над возмущенной Невою стоит с простертой рукою кумир на бронзовом коне. Но вот насытясь разрушением и наглым буйством утомясь, Нева обратно повлеклась своим, любуясь возмущением,
и покидаю с небрежением свою добычу. Так злодей свирепой шайкой своей, в село ворвавшись, ломит, режет, крушит и грабит, вопли скрежет, насилие, брань, тревога, вой, и грабежом отягощенный, боясь погони, утомленный, спешат разбойники домой, добычу на пути роняя. Вода сбыла, и мостовая открылась. Евгений мой спешит душой, измирая в надежде, страхе и тоске, к едва смирившейся реке. Но торжеством победы полной еще кипели злобно волны, как бы под ними тлел огонь. Еще их пена покрывала, и тяжело Нева дышала, как с битвы прибежавший конь. Евгений смотрит, видит лодку. Он к ней бежит, как на находку. Он перевозчика зовет, и перевозчик беззаботный его за гривенник охотно через волны страшные везет. И долго с бурными волнами боролся опытный гребец. И скрыться вглубь меж их рядами всечасно с дерзкими пловцами готов был челн. И, наконец, достиг он берега. Несчастный знакомой улицы бежит, в места знакомые глядит, узнать не может. Вид ужасный, все перед ним завалено, что сброшено, что снесено. Скривились домики другие, совсем обрушились иные, волнами сдвинуты кругом, как будто в поле боевом тела валяются. Евгений, стремглав, не помня ничего, изнемогает мучений, бежит туда, где ждет его судьба с неведомым известием, как запечатанным письмом. И вот бежит уж он предместьем, он залив, и близок дом. Что же это? Он остановился, пошел назад и воротился, глядит, идет, еще глядит. Вот место, где их дом стоит. Вот ива. Были здесь ворота. Снесло их, видно. Где же дом? И полон сумрачной заботы. Все ходит, ходит он кругом, толкует громко сам с собою. И вдруг, ударя в лоб рукою, захохотал. Ночная мгла на город трепетный сошла, и долго жители не спали, и меж собою толковали о дне минувшем. Утро луч из-за усталых бледных туч блеснул над тихой столицей и не нашел уже следов беды вчерашней. Багряницей уже прикрыто было зло. В порядок прежний все вошло. Уже по улицам свободным своим бесчувствием холодным ходил народ. Чиновный люд, покинув свой ночной приют, на службу шел. Торгаш отважный, не унывая, открывал невой ограбленный подвал, сбирая свой убыток важный на ближнем выместить. С дворов свозили лодки граф Хвостов. Поэт любимый небесами успел бессмертными стихами несчастье Невских берегов. Но бедный, бедный мой Евгений, увы, его смятенный ум против ужасных потрясений не устоял. Мятежный шум Невы и ветров раздавался в его ушах. Ужасных дум безмолвно полон он скитался.
Его терзал какой-то сон. Прошла неделя, месяц, он к себе домой не возвращался. Его пустынный уголок отдал в наймы, как вышел срок, хозяин бедному поэту. Евгений за своим добром не приходил. Он скоро свету стал чужд. Весь день бродил пешком, а спал на пристани. Питался в окошко поданным куском. Одежда ветхая на нем рвалась и тлела. Злые дети бросали камни вслед ему. Нередко кучерские плети его стегали потому, что он не разбирал дороги уж никогда. Казалось, он не примечал. Он оглушен был шумом внутренней тревоги. И так он свой несчастный век влачил. Ни зверь, ни человек, ни то, ни сё, ни житель света, ни призрак мертвый. Раз он спал у Невской пристани, дни лета клонились к осени, дышал ненастный ветер, мрачный вал плескал на пристани робще пений, и, бьясь об гладкие ступени, как челобитчик у дверей ему невнемлющих судей. Бедняк проснулся, мрачно было, дождь капал, ветер выл уныло, и с ним вдали во тьме ночной прикликался часовой. Вскочил Евгений, вспомнил живо он прошлый ужас. Торопливо он встал, пошел бродить, и вдруг остановился. И вокруг тихонько стал водить очами с боязнью дикой на лице. Он очутился под столбами большого дома. На крыльце с подъятой лапой, как живые, стояли львы сторожевые. И прямо в темной вышине над огражденной скалою кумир с простертой рукою сидел на бронзовом коне. Евгений вздрогнул, прояснились в нем страшные мысли. Он узнал и место, где потоп играл, где волны хищные толпились, бунтуя злобно вокруг него, и львов, и площадь, и того, кто неподвижно возвышался во мраке медной главой, того, чьей волей роковой под морем город основался. Ужасен он в окрестной мгле, какая дума на челе, какая сила в нем сокрыта. Во всем коне какой огонь? Куда ты скачешь, гордый конь? И где опустишь ты копыта? О, мощный властелин судьбы! Не так ли ты над самой бездной, на высоте уздой железной, Россию поднял на дыбы? Кругом подножия кумира безумец бедный обошел и взоры дикие навел на лик державца полумира. Стеснилась грудь его, чело к решетке хладной прилегло, глаза подернулись туманом, по сердцу пламень пробежал. Вскипела кровь, он мрачен стал пред горделивым истуканом, и зубы стиснув, пальцы сжав, как обуянной силой черной, добро, строитель чудотворный, шепнул он, злобно задрожав, уже тебе. И вдруг стремглав бежать пустился, показалось ему, что грозного царя мгновенно гневом возгоря лицо тихонько обращалось, и он по площади пустой бежит и слышит за собой, как будто грома грохотание тяжело звонко и скакание по потрясенной мостовой. И озарен луною бледный, просешь руку в вышине, за ним несется всадник медный на звонко скачущем коне.
И во всю ночь безумец бедный, куда стопы не обращал, за ним повсюду всадник медный с тяжелым топотом скакал. И с той поры, когда случалось идти той площади ему, в лице его изображалось смятение, к сердцу своему он прижимал поспешно руку, как бы его смиряя муку, картуз изношенный сымал, смущенный глаз не подымал и шел сторонкой. Остров малый на взморье виден. Иногда причалит с неводом туда рыбак на ловле запоздалый и бедный ужин свой варит. Или чиновник посетит, гуляя в лодке воскресенье, пустынный остров. Не взросло там ни былинки. Наводнение туда, играя, занесло домишко ветхой. Над водою остался он, как черный куст. Его прошедшую весной свезли на барке, был он пуст и весь разрушен. У порога нашли безумца моего, и тут же хладный труп его похоронили. Ради Бога. Люблю тебя, Петра творение. Люблю твой строгой стройный вид, невыдержавное течение, береговой ее гранит, твоих оград узор чугунный, твоих задумчивых ночей прозрачный сумрак, блеск безлунный. Когда я в комнате моей пишу, читай без лампады, и ясны спящие громады пустынных улиц, и светла адмиралтийская игла, и не пуская тьму ночную на золотые небеса одна заря, сменить другую спешит.